Ну, поздравляю с победой прежде всего. Тебе на русском, на украинском как удобнее. На русском. А, я уже слышала твое интервью предыдущее, что у тебя есть право выбора. И все-таки, ну, девушка, как бы, немножко, скажем так, не женский вид спорта. Как ты приходишь в себя после соревнований? Честно. Как-то оно само собой, я в зал сразу иду. То есть у меня нет такого, что вот я э, выступила и там неделю отдыха делаю себе, там бани, релакс, то есть как многие девочки делают. Я считаю, что один день отдыха достаточно, потом все-таки у меня соревнования, соревнования, нужно готовиться. Я такой человек, что я не люблю отдыхать, то есть труд, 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 пот, труд, и потом уже получается результат какой-то. Если у тебя встанет в жизни выбор, твоя профессиональная экспортерка? спортивная карьера и твоя профессиональная деятельность. Что ты выберешь? Ну, я хочу свою профессиональную деятельность сложить спортом. То есть, хоть я не по профессии бухгалтер, вот, но по бухгалтерской стези я не собираюсь идти. И плюс я работаю тренером. Вот, и ну, как бы меня это полностью устраивает. Я ничего не собираюсь в жизни менять. Ну, по сути, данный момент конечно, как ты видишь развитие своей профессиональной карьеры в будущем? Конечно же, на профессиональном уровне я хочу достичь ну, очень Высоких результатов не побоюсь этого слова. Буду достигать все выше, выше, мастер, сначала. мастер, потом международник. То есть это все в приоритете. Я думаю, это в скором времени будет. Что у тебя все-таки больше сейчас внутри эмоций или холодный расчет, когда ты выходишь в ринг и после? честно, оно все перемешивается. То есть нету такого, что четко на бой, э, ну, я уже продумываю свои действия. Это все по ситуации, э, смотря от противницы. То есть вот если я сейчас... А в не получается, конечно же. Здесь вот я первый раз видела противницу, то есть я уже ориентировалась на месте. Ну, вот как раз по матерском больше и получается, то есть опыта набираешься, потому что ты не изучаешь, не работаешь под человека, а ты на месте уже разбираешься, так больше опыта. Как ты оцениваешь сегодняшнее мероприятие, организацию, чего хочешь пожелать непосредственно организаторам и всем своим коллегам-спортсменам? Удачи, Даю. в первую очередь побед и немножко быстрее это все проводить, потому что очень устала. 8 утра до 8 9 вечера. Но так очень круто на высшем уровне, то есть мне очень нравится. И подарки то есть очень хорошие, как раз то, что нужно спортсмену. Спасибо большое, желаю удачи и побед.